у тебя день рождения? Через полмесяца. Ты думаешь, что я могу посчитать? Я уже ж старый. Через полмесяца. Какого числа? В апреле? В апреле, да. Какого числа? Восьмого. Восьмого апреля? Все, смотри. Я даже если у тебя не восьмого, приходи, я подарю. Так. Значит, все, отдыхай, Оба мальчика интересны, оба мальчика, ну, начали, я не знаю, это сколько он, он год, а ты сколько? Два. Значит, год, два, это все равно очень мало в таком возрасте. Значит, что мы имеем? Мы имеем материал. Что мы должны? Мы должны дать школу и смотреть, что они индивидуально будут делать. Но школу мы обязаны дать поставить школу и смотреть, что они будут делать. Может быть, они сами будут корректировать нашу школу, исходя из своих индивидуальных данных и возможностей. Вот все. Поехали дальше. Все.